Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Вы смотрите очередной выпуск нашей программы «Беседа у камина». И я ее ведущий Александр Карманов. В данной программе архиепископ Сыктывкарский и Помезрянский Петерим отвечает на ваши вопросы, которые вы задаете через международный интернет-проект «Батюшка онлайн». Итак, мы начинаем. Здравствуйте, владыка! Здравствуйте! Благословение всем нашим телезрителям! По традиции нашей программы я, конечно же, хочу спросить, как ваши дела и какие новости в нашей епархии? У нас очень все хорошо. Сейчас рождественское чтение в Москве, предварительно у нас были региональные. Проведены рождественские мероприятия, множество елок, фестиваль «Рождественская звезда» и так далее. То есть прекрасное такое настроение, оно еще связано и с тем, что все мы купались. Я окунался, правда, в домашних условиях во дворе, а многие, вижу, окунались в реках. Кстати говоря, очень хорошая была боевая готовность. В этом надо поблагодарить наших властей, региональных, всех муниципальных председателей, которые так постарались везде все организовать. Кстати, очень удивительно и прекрасно то, что даже верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин и в том числе и Сергей Анатольевич Гапликов также окунулись в прорубь, послужили, так скажем, примером для нашего населения. Вот люди очень просят как-то вас рассказать. Все-таки вы недавно ездили в Москву, послужили службу со святейшим патриархом Московской миссии Руси Кириллом. Также там были, так скажем, некоторые перестановки в соседней епархии. И хотелось бы услышать, что там вообще произошло. Вместо владыки Иоанна сейчас владыка Марк. И я был на его хератоне. Для меня это очень было радостно, потому как впервые я служил так в небольшом количестве архиереев в Кремлевском Успенском соборе, где проходили составления наших митрополитов-патриархов, но самое главное, что там проходили торжественные коронации наших императоров. Ну а теперь вот настало время новой эры рукоположения архиереев. Так что, слава Богу, владыка приветствовал патриарха на торжественном приеме. Я тоже говорил слово и поздравил с выражением удовлетворения решений патриарха. И со своей стороны буду всячески помогать новому архиерею, который прибыл недавно в город Воркуту для несения послушания. Поступали вопросы непосредственно с другой епархии, и они вот спрашивают, а вообще возможно ли такой вот исход, то что вот у нас был всегда владыка Петерим, Сыктывкарский и Воркутинский. Возможно ли такое, что архиепископ Сыктывкарский, Помезрянский Петерим снова станет архиереем по всей республике? Ну, такое уже, в принципе, невозможно, потому как сейчас разделились многие области и республики, и у нас возможно только дальнейший прогресс в этом порядке, то есть, возможно, будет викарий также в дальнейшем, потому что я думаю, что обещание Святейшего, оно в силе, то, что у нас будет открыто митрополия. А это значит будет межепархиальный совет между епархиями, который будет возглавлять митрополит. Но полностью руководство этот митрополит не будет осуществлять. Его обязанность это координировать движение между епархиями, координировать все действия в рамках поручения Святейшего Патриарха. И думаю, что также епархии будут самостоятельны в своем управлении. Каждый епископ управляет своей епархией. С Печоры поступал вопрос. Недавно, как известно, Сергей Анатольевич Гапликов посещал Печору. И некоторые люди спрашивают, когда нас посетит владыка Петерим. Но вот мы сейчас пролонгируем договор о сотрудничестве с Воркутинской епархией, с владыкой Марком, в котором как раз будем предлагать все-таки возобновить царские чтения накануне убиения царственных мучеников. Где-то, может быть, 15-16 числа июля
каждый год мы будем проводить там чтение. Тогда печорцы дождутся моего туда приезда. Как продвигается строительство звонницы? А сейчас мы бетонируем своды первого этажа и будем до осени завершать второй этаж, на котором расположатся колокола. Так что колокола будут у нас прежде, чем будут купола. Но надеюсь, что мы услышим этот звон осенью уже на высоте 15 метров. И у нас большая радость. Все-таки обещают родственники Юрия Алексеевича Спиридонова памятный колокол собраться и приобрести на Челябинском заводе. Если это будет, то это будет очень большая память тому, кто основал наш православный центр в Сыктывкаре. Вы, как, получается, руководитель данной великой постройки, довольны вот вообще проделанной работой, и как идет работа? Вы сами вообще как бы довольны этим результатом, который на данном Я очень рад, что у нас есть такой прекрасный кафедральный собор. Кстати говоря, вот недавно я проводил экскурсию, буквально неделю назад, с федеральным нашим представителем Владимира Владимировича Путина. И я очень рад, что ему тоже понравился наш собор, верхний этаж, и иконы чудотворные там. Кстати, мироточение 2,5 года целителя Пантелеймона продолжается. Вот это было освидетельствовано нашими всеми гостями из Москвы. Ну, а потом мы еще и посмотрели зимний предел, все эти зимние 3 предела, Рождества Христова, Богородицы и Прокопия Устьевского. Ну и затем вот также возле этого камина пообщались за чашкой чая вот с Александром Дмитриевичем. И, в общем-то, я рад был услышать от него дальнейшую перспективу развития нашего севера. То есть, все-таки президентские вот эти направления освоения Арктики. А это значит, все линии практически, ну, по крайней мере, моим желанием, чтобы проходили через Республику Коми, а это открытие новых рабочих мест и так далее. Дай Бог, чтобы это было. Будем за это молиться. Вы вот упомянули товарища Спиридонова. Хотелось бы из ваших уст узнать, чем лично вам запомнился вот этот глава республики? Насколько я знаю, как бы жители нашего города, все-таки нашей республики, отзываются о нем только с положительной стороны. И как вы могли бы немножко рассказать о нем? Вот говоря о том, что мы вышли, мое поколение из СССР, да, вот это самый тот приятный представитель, о котором об СССР вспомнить можно с радостью, с любовью и с сожалением, что что-то мы потеряли в социальном плане. Да? Но сейчас с приходом нового главы у нас социальный вопрос решается очень быстро. И об этом говорят цифры, что мы сейчас на 26-м месте по социальному строительству, так сказать, в отличие, что еще пару лет назад были более чем на 60-м. Поэтому, слава Богу, будем мы дальше молиться, чтобы у нас с нашим нынешним главой Сергеем Анатольевичем продолжалась и наука, и техника, и, конечно же, самые простые, банальные проблемы решались бы вот как можно быстрее. Хотя этот человек, у которого быстроты не занимать, энергии не занимать, так сказать, прекрасный человек души, вот, и общение во Христе, потому что братья, а, кстати говоря, и полпред президента, тоже верующий человек, вот, не стесняется брать благословение у священнослужителей. Это уже показатель хороший, потому как человек духовно-нравственный, он сильный, ему можно доверять, с ним можно идти в разведку, как говорится. Данный вопрос вот будет больше так, как просьба дать совет, что делать в такой вот ситуации. Женщина спрашивает, что делать, если вот сейчас медицина у нас как бы прогрессирует, и поэтому можно как бы узнать, сразу же больной ребенок в утробе или нет. То есть женщина, у нее есть выбор сделать аборт
или оставить ребенка. Ребенок 100% родится инвалидом. Она боится то, что если оставит ребенка, то вполне возможно, когда вот она уже в возрасте, то, что она умрет, и ребенок останется один, и в итоге останется никому не нужным. Что в данном случае ей делать? Я лично от себя не смог ей доходчиво объяснить, и все-таки решил спросить вас, как ей в такой ситуации быть? Ну, знаете, я не встречал случаев на практике стопроцентного диагноза от врачей о том, что родится урод. То, что обещают, что угрожают медики, такое встречалось неоднократно. Но вот как раз 100% на моей практике, что уроды не рождались. Вот лично моя сестра родила ребенка, когда ей в начальной стадии беременности обещали 100% урода, что она употребляла антибиотики при заболевании простудном, да? Вот. Девочка родилась здоровой, прекрасно училась, закончила у нас фортепиано, учится, уже ребенка родила. И роды прекрасные прошли, хорошие у нее, и мальчика родила. Теперь таких случаев было очень много, когда я, значит, благословлял, и люди рожают. Это то 100%, что люди рожают. Причем там и недоношенных, в том числе 7-месячных, путем кесарева. Это 100% удача, когда и мать сохраняется, и ребенку жизнь спасают врачи. Тоже, вот я был в перинатальном центре, 0, и какая-то сотая смертности. Теперь спрашивается, если мать воин на фронте жизни, спасения своей, рождения жизни этой самой, ребенка своего, она имеет право своего в этом плане мнения, да, и быть воином на страже спасения и рождения жизни. Причем матери уже бывают и постарше, чем 20 лет, а чем же они отличаются от мальчишек, которые 18 лет мы посылаем в другой раз заведомо. 100% видно, что посылаются на мясо, да? Вот когда посылались первые мальчишки в Чечне, там погибали, да, но явно, что они оружие там не держали, были такие случаи. Так значит, почему вот сейчас на одного мужчину 5 женщин? То есть вот, потому что мы не даем быть женщинам воинам, да, быть воинами. Вот этот принцип должен сохраняться равноправно, что женщин, что мужчин, и женщина должна остаться воином на именно поле спасения, на поле рождения жизни. Я повторяю, что это процент очень маленький смертности, но из-за этого совершенно 0,1% смертности мы теряем женщины именно с большой буквы, да, матерей теряем с большой буквы, когда они наделают абортов, когда относятся к ребенку во утробе как к чему-то чуждому, чему-то вредному, чему-то угрожающему здоровью. Как это может быть ребенок, быть врагом матери, если он вот беззащитный во утробе находится? Сейчас мы, подобно Польше и другим странам, должны все-таки прийти к мысли запрета абортов хотя бы на той стадии, чтобы мы, верующие люди, не платили налоги в этой части на делание абортов. Потому что налоги-то общие, а они идут в том числе и на аборт. Так какое же тогда наше право верующих людей не защищено, да? Вот. Хоть какие-то меры должны быть идти в сторону неделания абортов. Как известно нашей республике и, в принципе, всей России, вы являетесь достаточно талантливым поэтом. И хотелось бы узнать, какие у вас на данный момент творческие успехи? У меня сейчас дан уже в издательство новый сборник «Слово во плоти пришедшее», опять к Рождеству. Ближе и ближе, значит, эта тема была в этом сборнике освещена. Хотя там различные стихи есть и на другие темы. Это христологического учения, богородичные, житийные, святых прославляющие. В общем, на духовно-нравственном аспекте вот эти вот стихи
Это будет юбилейный, 20-й уже сборник вместе с теми книгами, которые я издавал «Жизнь во Христе и со Христом». Это юбилейный такой сборник мой. А когда он выйдет, когда будет пресс-конференция? Я думаю, что через пару недель сигнальные будут экземпляры уже выданы типографии, но уже все к издательству готово. Все идет только скорость за типографией самой. Также многие спрашивают, как можно получить книгу с вашими стихами непосредственно с вашим автографом? Да, пожалуйста, ко мне же обращаются ведь и ВКонтакте, и сообщают свои адреса, и я рассылаю с автографом, пожалуйста. Вот, бесплатно, причем совершенно. А книга сама только пересылочные расходы. Ну вот, по сути, получается то, что вы пишете стихи, это по сути как проповедь идет, потому что ваши стихи непосредственно направлены только на духовную тематику в основном. И практикуется ли в других епархиях подобный вид проповеди в народ? Да, я знаю, что несколько архиереев пишут также стихи. Насколько они удачные, это судить людям. Вот, но то, что вот меня признали членом Союза писателей России, считаю, что великое дело, в этом, конечно, благословение Господне, освоение этой техники, потому что это не просто вдохновение, освещение темы, а здесь и профессионализм должен определенный присутствовать. Это и дружба моя с литературным критиком Андреем Каневым, тоже членом нашего Союза писателей России, заслуженным работником Республики Коми и так далее, членом Академии Петровской, в общем, у него много регалий. Вот, с московским отделением поэтов, это и выступление в Москве со своим творчеством в Доме ветеранов сцены, и перед патриархом я читал стихи, первым лицам государства дарил свои сборники и читал тоже на встречах эти стихи. Поэтому есть какая-то такая уверенность, что это нужный труд, и я буду продолжать, по крайней случае, вот, может быть, вот эти ближайшие годы буду продолжать писать, но у меня остается давняя мечта все-таки перейти к иконописи, к чему я призван был с детства. То есть это редколлегия школы, это 2 года художником в армии и так далее. В чем, конечно же, мы желаем вам дальнейших успехов в вашем творчестве. Спасибо. Люди также спрашивают, как долго вы ведете странички в ваших соцсетях и всегда ли сами отвечаете на сообщения и сколько у вас времени уходит на посещение интернета? Ну, у меня выходит где-то час времени на ответы. Отвечаю, кстати говоря, в пути, в дороге, в машине, вот в самолете, еще пока он не взлетел. Вот и так далее. Но стараюсь, конечно, больше заниматься с прямыми своими обязанностями по епархии, отвечая на звонки, потому что много дел, а у меня священники все доступны к моему сотовому телефону личному, поэтому 132 священнослужителя моей епархии имеют право день и ночь мне звонить. И поэтому я все-таки осведомляюсь больше по этим звонкам, чем по работе в соцсетях, надо сказать. Но так где-то час, бывает 2, по надобности в праздники, конечно, больше отвечать приходится рождественскими пасхальными поздравлениями со своими друзьями ВКонтакте, да, и подписчиками. Но вот времени, конечно, не хотелось бы много на это тратить. Пользователи также интернета спрашивают, возможно ли исповедь через интернет? Это категорически невозможно и нельзя этого делать. Помните о том, что соцсети контролируются хакерами, контролируются другими органами, и они также в них легко проникают, скажем, те же Соединенные Штаты Америки, да? Поэтому еще они не защищены от ваших родственников, от, скажем, моих, может быть, вот мой представитель когда-нибудь входит в мою переписку, да?
Поэтому исповедь не положена только в церкви. Во время прохождения срочной службы в армии я как-то читал книгу. Там было написано: человек пошел на исповедь, покаялся, рассказал все свои грехи, но не почувствовал истинного покаяния. И там сказано то, что этот человек должен повернуться к прихожанам и рассказать то, что он рассказал священнику, все свои грехи на всеобщее обозрение, чтобы получить истинное покаяние. Действительно ли это и правильно ли это? Сейчас такое не практикуется. Церковь это давно уже отвергла. Это первые времена было, когда вот завтра всех убивают христиан. Первые века, 1, 2, 3 век по Рождестве Христовом. Тогда эти христиане, они не осуждали такое действие. Вообще нужно сказать, что 3 века христианства, первые 3 века, они были совершенно в другом аспекте. Никто между друг другом не ссорился, никто не сплетничал. Там исключено было присутствие шпионов, да, врагов церкви, потому как увидят за компанию, да, и могут убить. Поэтому та первая церковь допускала общественную исповедь. А уже начиная с IV века, когда в церковь проникли споры, ереси в большом размере, да, количестве, то, конечно, здесь и присутствовать стали люди-карьеристы, потому что церковь была уже государственной. Естественно, что исповедью этой могли злоупотреблять те же члены церкви, и уже человек по жизни мог бы быть в опале, если он признается в серьезных грехах. Поэтому священник является тем человеком, который обязан хранить эту тайну. Вот, нарушение этой тайны священником, если будет доказано, то грозит священнику лишением сана. Поэтому здесь человек совершенно защищен на исповеди, пока, пожалуйста, должен каяться. А вот опрометчивые, те, которые каются на переписке интернета, где я говорю, 4-5 инстанций как минимум могут проверить твою исповедь, и тем более каяться перед друзьями, которые сегодня друг, завтра нет. То есть те, которые не облечены ни властью священнической, ни обязательствами никакими. Вот сегодня он тебе друг, а завтра враг. И он расскажет твою исповедь всем, кому не лень. Поэтому надо быть очень, очень осторожными, то есть, и, конечно же, делать так, как сейчас в церкви традиции сложились ввиду уроков, вынесенных из многих веков. То есть исповедь через интернет невозможно из-за отсутствия конфиденциальности? Да, да, совершенно верно. Угу. Спасибо. И последний вопрос на сегодня. Сейчас как бы в обществе поднимается как бы тема туберкулезников и как бы решают этот вопрос. Многие атеисты сейчас имеют такую вот, ну не могут сами понять, но хотят добраться до истины. Почему? И почему в храмах не передаются вот такие вот разные болезни, которые передаются воздушно-капельным путем? Почему вот такое происходит? Как это можно назвать? Ну, одно то, что это может быть и чудо Христово, Господне, так же, как и от чаши никто не заражается, потому что первым начали бы заражаться образом это наши священники, да? Ни один из священников, нигде исторически это не доказано, чтобы он заразился из чаши, с которой уже причастились там 100-200 человек прихожан, вот минуту-две назад. Вот, а священник это употребляет. И причем это видно, потому что царские двери открыты, и все хотя бы в косовым взглядом могут видеть, что священник употребляет чашу с телом и кровью после причастия массы народа. Поэтому это чудо Господне. Храмы не горят с людьми, вот, чтобы пожарные знали, МЧС службы, и в храмах не бывает заражения. Да. Спасибо, Владыка, вам за точные и лаконичные ответы. А вам, дорогие телезрители, я хочу
снова напомнить, что вы можете задать нашему владыке вопросы через международный интернет-проект «Батюшка онлайн», а также через группу ВКонтакте Сыктывкарской епархии. На этом наш выпуск завершен. Встречайте нас в новом выпуске. Спаси Господи, Божие вам всем благословения.